Мама и медсестра, отец врач где я тренируюсь в бассейне «Пионеры» и Харькове. ну и он меня привел на эту секцию пошел вон то есть уже с пяти лет я кувыркался прыгал на батуте ты что -то будет азарас, что -то ты нет конечно это моя жизнь и мне очень нравится то есть скажем правильный путь я считаю для себя я нашел и в плане спорта и в плане подсказок каких-то по жизни естественно как и в любом другом спорте должно быть везение скажем психологическая больше атака идет из соперников да и соревновательного процесса поэтому больше и психология и физика когда набираешь форму физическую уже хорошо справляешься то есть с заданием и хорошо себя чувствуешь в принципе несложно прыжки Ну, конечно, всегда есть какие-то препятствия, но я пытаюсь на них не обращать внимания и целеустремленные пиццы и все те цели и, и Как этот спорт изменил ваше життя? Что изменилось? Вообще кардинально поменялось Просто во всем во много. многом. Многие, кого я знаю моего года, не видели того, что я видел. Что все началось, все, у меня мама занималась прыжками в и, собственно говоря, привела меня к моему первому тренеру Бабулева Легивана. Вы, вы уже занимали какие-то места, да? Да, на чемпионате мира в синхроне с и Сашей были три на чемпионате Европы в 2011 году. выступление нашей команды ну э, во-первых э, профессионализм тренера первое то есть у, у всех спортсменов есть еще и личные тренера помимо главного тренера сборной команды правильно организована и поставлена работа то есть э, со сборной команды работают и тренер хореограф и тренер и тренер по боту все созданы условия для того чтобы спортсмены выступали тренеры работали показывали э, самые высокие результаты 何、oh, yeah, yeah, yeah.